Правильно! Вы все ничтожны предо мной! Я Бог, тупое ты создание! Я не потерплю, чтобы... И на камне сём я создам церковь мою, Вибраниум. Обещаю больше не повториться. Не давайте обещаний, которых не сдержите. А я так люблю это делать. Героем может быть любой, даже обычный человек, который просто накидывает куртку на плечи ребенка, чтобы он знал, что мир не погиб. Мои мягкие французские булки!